Разве ваше ТВ? Привет, друзья! Ой, пони испачкалась! Непорядок! Мы будем ее купать! Уберем все колючки и веточки, и листики. Вон там, на крылышках, тоже есть колючки. Их нужно обязательно убрать. Отлично, справились! А где шампунь? Да вот же шампунь! Намыливаем голову и хвостик. А где мыло? А вот и мыло. Намыливаем пони. Пора смывать всю пену. Супер! А давайте сделаем маску для кожи вокруг глаз. Теперь нанесем маску на все тело пони. Пусть это будет клубничная маска. А как же она пахнет клубникой! Нужно немножко подождать. Все, теперь можно смывать маску. Высушим гриву феном и вытрем пони полотенцем. Какая чистюлька, супер! А давайте подберем для пони новый образ. Отправляемся в гардеробную комнату. И первым делом мы сделаем для пони новую прическу. Вау! Такая красивая! Какие косички! Какая смешная! Столько много разных причесок мы можем сделать! Так, какую бы сделать? Пусть будет вот это! Супер! Она мне очень нравится! Теперь выбираем для пони новый наряд. Примерим платьице. Вау, какое красивое! Давайте еще все примерим, что есть у нас в гардеробе. Одеваем футболочки и кофточки. Примерим юбочки и штаники. Выберем украшения на шею. Чтобы нам одеть? Может быть, завяжем шарфик? Или какое-нибудь ожерелье выберем? Пусть будет вот это ожерелье, оно очень красивое. А еще мы можем выбрать для пони новый рог. Примерим шляпки и короны. Ух ты, какое все красивое! Так, давайте оденем корону. Вау, мне очень нравится. Одеваем браслет на руку. Ой-ой-ой, мы забыли выбрать новый хвостик. Пусть будет вот такой хвостик. Супер! Обуваем туфельки.
А еще мы сделаем нашей пони новые крылышки. Какая красота! По-моему, у нас получился замечательный образ. Но еще в нашем гардеробе есть готовые образы для пони. Я так хочу их примерить. Вау, супер! Какой новогодний костюмчик! Как красиво! Пони-принцесса! Ух ты! Пони-пират? Какие красивые наряды! Вау! Пони, ты красавица! Давайте оставим новогодний костюмчик, ведь скоро Новый год. Подписывайся на мой канал.